Вот уж 8 лет, как Иван живет в одиночестве, в глухой тайге, в маленькой избушке, вдали от общества и цивилизации. Хотя жизнью это вряд ли можно было назвать, скорее выживает. Таежная жизнь очень сурова, даже физически подготовленному, опытному и знающему человеку очень сложно порой выживать в таких условиях. А Иван, хоть и родился в глухой таежной деревне, но таежных навыков и опыта у него никаких не было. Но он выжил и не только выжил, но и считал себя вполне счастливым человеком. Третий день в тайге непрерывно валил снег, насыпало по самую крышу избушки. Иван шел по глубокому снегу, стараясь не нарушать тишину таежного леса. Для любого охотника большой снег – это удача. Хоть он и мешал при ходьбе, но выдавал любого зверя, любой след был отчетливо виден на белом, снежном покрывале. Про себя он думал, что правильно сделал, что пошел с утра. Было предчувствие, что сегодня ему обязательно повезет. Лишь бы не было осечки, как иногда случалось, а то патронов у него осталось всего 3. Первая зима и лето пролетели незаметно, Иван уже ощущал себя настоящим таежником. Но стал он таким только благодаря Степану Кузьмичу, старому опытному охотнику. Кузьмич-то и предложил ему схорониться в тайге, в его таежной избушке, когда Иван рассказал ему тогда, при встрече, что его ищут бандиты и милиция. Это был человек с огромным терпением и золотыми руками. Все, что ему было нужно, он все делал сам, начиная со строительства и до самых разных мелочей по хозяйству. И по характеру был всегда спокоен и уравновешен, все делал не торопясь, с расстановкой и на совесть. Ни разу Иван не слышал, чтобы он бранился или вышел из себя. И все, что он накопил за свою таежную жизнь, все навыки, опыт, все старался передать Ивану. Много чему научил его Кузьмич, без этих знаний вряд ли бы Иван сумел прожить в одиночестве в этих суровых местах, и он был очень благодарен этому простому, но с добрым сердцем человеку. Первое время старик часто приходил к Ивану в избушку, приносил продукты, разные мелочи, необходимые для жизни. Как-то принес он в подарок старенькую тулку и патронтаж с патронами, счастью у Ивана не было предела. Мужчина радовался этому подарку, как мальчишка. Пока Кузьмич был рядом, Иван не замечал ни одиночества, ни тягот. Он всегда чувствовал поддержку и помощь, но во вторую зиму пришлось ему на себе испытать, как это быть в одиночестве, когда ты один. А вокруг на десятки километров ни души, только бескрайняя матушка тайга. Кузьмич все не приходил, Иван не знал, что и думать. Продукты у него давно закончились, он голодал, питаться приходилось только тем, что удавалось добыть. Но стрелял чрезвычайно редко, опасался нарушить лесную тишину, да и не расходовал зря патроны, которых у него оставалось совсем немного. В основном ставил ловушки, которым обучил его старик. Иван шел тихо, не торопясь брел по белой пелене, хорошо зная, что торопиться ему сейчас некуда и что время для него ничего не значит. Начался распадок, он уходил куда-то вправо, в сопки и был затянут невысокими, молодыми деревьями. Мужчина остановился и огляделся, но вокруг было ни души, по времени он прошел не больше 5 километров, дальше идти не было смысла. Иван уже хотел повернуть и идти обратно по своему следу, как услышал шум веток. Прямо на него двигался какой-то зверь. Быстро проверив ружье, Иван стал искать удобное место, но вокруг было все голо и спрятаться было негде. Тогда он присел на одно колено, взвел курок и прислушался. Это был олень. До него донесся шелест веток. Иван уже не сомневался, куда выскочит зверь. И мужчине повезло. Случай принадлежит ему, одному из 1000. Это был его случай. Сердце стучало, словно барабан, готовое выскочить из груди. Он уже слышал храп и частое дыхание. Огромный олень с мощными рожищами вылетел из-за деревьев, но увидев охотника, воткнулся копытами в землю, разрывая, словно плугом мерзлую почву. Резко развернулся, издав пронзительный рев. Почти не целясь, Иван выстрелил. Зверь тут же шарахнулся в сторону и быстро скрылся в чаще. Ивана охватило отчаяние. В голове промелькнула мысль: промазал. И только сейчас таежник увидел, что оленя преследовали несколько волков, это была их добыча, это они выгнали это животное прямо на него. Не обращая внимания на охотника, они промчались мимо и скрылись вслед за оленем.
То, что он увидел, когда прошел немного вслед за волками, было выше его понимания. Посреди небольшой полянки, недалеко от места, где стрелял Иван, лежал олень. Он был мертв. Вокруг него со скалом сидело несколько волков. Они тяжело дышали, высунув до земли свои языки. Увидев Ивана, они подались немного назад и оскалились. Еще пара секунд и, возможно, они бросились бы на него, защищая свою добычу. Но странное поведение охотника остановило их. В этом мире каждый выживал, как мог. И получилось так, что один выживал за счет другого. На мужчину вдруг накатил такой восторг, что он не смог сдержать своих эмоций, запрыгал и заорал от радости, как бешеный. Огромная гора мяса возвышалась на белом снегу. На вытянутой шее виднелась небольшая дырочка. Это было просто чудо, он не промазал, пуля задела оленя. Животное не успело уйти далеко, а волки догнали раненого оленя и прикончили его. Сейчас они улеглись на снег, не спуская глаз с охотника, наблюдали издали, выжидали. Не обращая внимания на хищников, Иван принялся за дело. Он вырезал несколько больших кусков мякоти и, набив рюкзак, с трудом закинул его себе на спину. Неожиданно волки, словно что-то почуяв, вскочили на ноги и быстро исчезли в чаще. На снегу остался лежать только один, на вид совсем молодой волк. Из задней ляжки у него сочилась кровь. Лапа была разорвана в основании и держалась на добром слове. Видать, раненый зверь успел зацепить его своими рожищами. Ему стало жаль эту бессловесную тварь, смотревшую на человека отчужденными глазами. Он уже подумал пристрелить его, но оставил эту идею, патронов осталось только 2. Волк смотрел на Ивана такими печальными глазами, и его взгляд разрывал душу на части. Пройдя с полсотни метров, Иван услышал вдруг за спиной пронзительный и до жути жалобный вой. От этого звука он почувствовал, как в его жилах застыла кровь. Слышать этот вой было нестерпимо тошно. Этот вой выворачивал его душу наизнанку. Таежник с трудом отрывал ноги от земли, но не от тяжести рюкзака. Не мог он согласиться с мыслью, что этому зверю уготовлена такая участь. Ему всего лишь не повезло. А то, что сородичи бросили его, в дикой природе это было естественно. Но он-то как может поступить так? Он же был человеком. Увидев подошедшего Ивана, в глазах волка мелькнула слабая надежда, или ему так показалось. Иван не был уверен, что сможет донести раненого хищника до избушки, но он уже решил. И отказаться от собственного решения уже не сможет. Таежник с трудом опустился на колени и аккуратно приподнял зверя с земли. Волк жалобно заскулил, прихватывая зубами его тулуп, но не сильно. Ему было очень больно. Охотнику было не менее тяжело, но уже на сердце. Обливаясь потницей и шатаясь во все стороны, Иван пошел обратно к своей избушке. На тайгу опускалась ночь. Скинув рюкзак, он внес волка в избушку и положил на лежак. Зажег свечу. Где-то была иголка и капроновые нитки. Света не хватало, но другого не было. Раненый зверь потерял много крови и мог в любую минуту умереть. Почти в полной темноте, чуть ли не на ощупь, Иван зашил развалившиеся края шкуры, буквально пришил ногу. Волк вел себя вполне достойно и ни разу не дернулся. Это был совсем молодой волк. Обыкновенный волк, каких бегало немало по тайге. Вот так неожиданно в жизни Ивана появился волк, верный друг и помощник. Много разных опасных ситуаций было с Иваном за эти годы. Не один раз он был на волоске от смерти. Однажды, не рассчитал свои силы, с огромным трудом возвращался по зимней тайге в избушку. Оставалось километра 2, не больше, но по ощущениям, идти надо было все 6. Сил совершенно не было даже ногу поднять, сознание от усталости замедлилось. Очень хотелось лечь и отдохнуть. Очень опасные мысли, им нельзя поддаваться. Но все-таки нашел в себе силы, доковылял кое-как до избушки, больше так не рисковал и не уходил так далеко. Странная все-таки штука эта жизнь. Сегодня ты один в этом мире, а завтра у тебя уже есть друг, волк.